Яке ставили з собою перед собою організатори цього форуму, це залучити молодь з усієї України, яка буде активно вирішувати проблеми, які зараз є в нашій країні. Хочемо, щоб ця молодь, яка була сьогодні, створила якісь проекти, котрі надалі ми будемо як організація залучати до реалізації. Люди ставлять собі питання, як можна змінити нашу країну на краще, та в якій країні ми хочемо жити завтра. Якраз такі заходи є а, таким. А... Певним поштовхом, поштовхом в плані натхнення, в плані а, нових знайомств, які далі можуть перерости в конкретні ініціативи, ось в конкретні проекти, таким чином, а, коли торгова промислова палата надає такі можливості. А, Будь что, по сути, можно с ними и выйти на новый уровень своего власного развития. Для нас это мероприятие, это площадка, на которой собрались разные секторы. Это бизнес, это правительство, это социальный сектор, это молодежь, которая хочет активных изменений и хочет двигать страну вперед. И для нас самым большим результатом, который мы хотим сегодня получить, это молодежь, которая обознана про Sustainable Development Goals, Agenda 2030, и также молодежь, которая создаст социальный проект, который будет релевантен для Украины, исходя из основных трендов и проблем, которые есть сейчас э, в стране по мнению молодежи, и мы потом поможем победителям реализовывать этот проект в жизнь. Мы активно сотрудничаем, мы организовывали в июне прошлого года карьерный форум вместе с торговой промышленной палатой, и также сотрудничали в регионах вместе с региональными представительствами ТПП, работаем над, вместе над проектами и над разными инициативами. Вот. И в частности, там, президент торгово-промышленной палаты, это выпускник Айсека Геннадий Чижиков, который активно поддерживает нас, он стоял у истоков Айсака в Донецке, и сейчас тоже активно поддерживает Айсака по всей украине мы считаем что этот форум он дает а, огромный нам скачок в развитии нашем общем. Это поможет нам освоить нашу профессию. Мы экономисты, и это огромный опыт. И в будущем мы сможем его использовать. Когда торговая палата и вообще органы, можно сказать, власти, коммерческие предприятия содействуют с молодежью и помогают ей, то это образовывает такую связь между молодежью и рождает, можно сказать, доверие. Мы, как участники организации ISIC, было интересно узнать, какие же все-таки итоги еспик серве какое же именно мнение молодежи Украины и как это в будущем повлияет на нашу работу, поскольку молодежь является той вот, тем будущим, которое будет создавать наш завтрашний день и принимать решения, как будет выглядеть наша страна и наш мир уже завтра. В связи с тем, что у нас система образования работает таким образом, что в основном мы получаем теоретические знания, и молодежи очень часто не хватает вот этого или какого-то толчка мотивации, чтобы начать пробовать себя действительно. Они а думают, что когда ты закончишь университет, получишь диплом, ты уже будешь классным специалистом и найдешь без проблем работу. Но на самом деле этот форум, я думаю, является очень-очень-очень большим таким толчком для молодежи действительно начинать пробовать и делать.